На конкурс дети читают стихи для лабиринт.ру. Кровянская Диана, 9 лет. Евгений Боротынский, «Весна». Весна, весна, как воздух чист, как ясен небосклон, своей лазурью живой слепит мне очи он. Весна, весна, как высоко на крыльях ветерка, ласкаясь солнечным лучам, летают облака. Шумят ручьи, блестят ручьи, зреет, река несет на торжественном хребте понятый ею лед. Еще древа обнажены, но в роще ветхий лист, как прежде, под моей ногой, и шумен, и душист. Под солнце сама злился, и поднятый в вышине незримый жаворонок поет за здравный гимн весне. Что с ней, что с моей душой? Журчит она ручей, и птичка-птичка с ним журчит, летает в небе с ней.